Да, они привезли с собой свое оборудование, которое тоже мне, это я с письма все информацию, которую я получил. То оборудование, которое они хотят здесь же оставить в Украине, назад они это увозить не хотят. Ну кроме этого вот. Мы работаем над тем, чтобы сейчас получить обратно с Америки большой пакет гуманитарной помощи. Это как раз медицинское оборудование такого хорошего очень уровня. Оно уже в Украине сейчас растамаживается. Вот мы с документами работали. И обратно это как-то в наш город или нуж... ну, там, где есть серьезная нужда. Те люди, которые мне звонили с Америки по оборудованию, которое вот при, при, приходит, сейчас растамаживается, то есть ну, это высокого уровня тоже специалисты, они говорили, когда оно уже будет у вас в городе, тогда мы свяжемся со специалистами, чтобы объяснить, что это такое. И мы выходим с таким предложением, выйдем в руководство нашей страны с таким предложением, чтобы базу курорта предложить для пострадавших участников АТО. Наш курорт имеет такой горький опыт, во времена Великой Отечественной войны здесь на базе курорта были развернуты госпиталя. Поэтому и сегодня, если это возможно, наш курорт сегодня он находится как бы в частной собственности, у Курпровздравница. Для того, чтобы он заработал во благо воинов пострадавших, где могут длительную проходить реабилитацию. Мы прекрасно с вами понимаем, что ранения, которые получили военные, это на долгие годы. Реабилитация будет проходить долго. Поэтому эту базу можно переоборудовать, приспособить уже именно по этому направлению. Более того, наш город расположен при фронтовой территории, и мы тоже могли бы рассматривать базу курорта клиник на курорте как госпитальные какие-то отделения. Как это организовать, мы еще не знаем. Есть только идея.